Мы каждый день по новостям слышим о том, что денег ни на что нету, а тут, глядите тебе, потихоньку нашли 2 миллиарда, чтобы строить новую клинику. Ради куска в центре Киева а? закрывает ведущую клинику в Восточной Европе и Центральной Азии по лечению ВИЧ-инфицированных людей. И из нее хотят сделать отель, либо какое-то для туристов заведение. Таким образом, мы хотим сказать, что мы не хотим, чтобы ценой нашей жизни решали вопросы коммерческих интересов. Если Украина хочет продемонстрировать свою культуру, то пускай она демонстрирует своим отношением к людям, а не построением памятников и гостиниц. Украина живет в условиях эпидемии, и больницы надо не закрывать, а строить. А если кабинету министров не нравятся какие-то там условия, то пускай они добавят деньги, чтобы эти условия были лучше. А еще лучше, пускай они купят препаратов достаточно для страны, чтобы люди сегодня не умирали от отсутствия таблеток. Если у них есть личные деньги, я им хочу заявить официально, 7 тысяч людей в Украине стоят в очереди на препараты, которые спасут их жизнь. Пускай они купят эти препараты и спасут им эту жизнь. В том числе и дети. Они делают вид, что якобы они хотят нам каким-то образом помочь. Если хотят помочь, то пускай лечат. Они рассказывают сказки о том, что они нам построят больницу. Но больницы строить новые не будут? Просто... Конечно, не будут. В Украине сегодня нет денег на построение какой-либо больницы. В больницах есть нечего. За что они будут строить эти больницы?